Всем здравствуйте! Всех рада видеть на канале Таиша. Меня зовут Татьяна. Давайте посмотрим. Стучит, гремит. Кто-либо что стучит, гремит уже к вам в дверь, на порог, прям летит, бежит. Итак, выбирайте, пожалуйста, первый, второй, третий вариант, загадывайте. И будем смотреть. Итак, стучит, гремит. Здесь давайте посмотрим первое. Так, стучит, гремит, девяточка кубков. Здесь, может быть, здесь, смотрите, несколько вариантов. Может быть, здесь придет наглый, подлый, эгоцентричный человечек. Может быть, близкий, может быть, знакомый, может быть, родственник, может быть, даже сосед. Но здесь по девяточке кубков человечек любит и знает только себя. Человечек знает комфорт, радость, счастье, удовольствие. Может быть, знаете, здесь ваше удовлетворение, девяточка кубков, комфорта, уюта, изобилия, успехов, каких-то, знаете, радости, счастья, удовольствия, выздоровления, исполнение каких-то ваших мирских мечт, желаний, целей, планов и задумок. Но, может быть, повторюсь, придет и какой-то здесь к вам человечек. Не для всех, как же многогранная позиция, может быть, проиграться ваше внутреннее, вот именно, знаете, состояние радости, счастья, удовольствия, да, но может быть здесь человечек, как же говорю, который преследует выгоду для себя. Но здесь, может быть, знаете, как еще вариант, кто-то придет, кто нагло, подло проявлялся, кто вам гадил за вашей спиной, еще как вариант, дорогие мои, потому что здесь новости, сообщения, известия, может быть, здесь ребенок, может быть, вы здесь для кого-то ребенок, но здесь карта справедливости, карта справедливости. Может быть, знаете, человечек вам гадил. И у этого человечка, я же говорю, кто-то придет, расскажет, вот именно вы получите новое сообщение, известие от этого человека. Но здесь что вам даст? Но здесь хорошая карта, здесь карта звезды. Здесь вдохновленность, наполненность, может быть, я же говорю, ваша внутренняя, вот именно, знаете, радость и счастье, удовольствие. Может быть, здесь придет человечек с каким-то хорошим предложением к вам. Но здесь, как и третий вариант, кто-то эгоистичное существо, которое хотело реализовать свои желания, цели, планы, задумки. Даже могло это существо действовать через других людей, другими руками. Но здесь, я же говорю, прям иллюзия, фантазии, дорогие мои. Здесь что-то вот именно карта повешенного, да, хотели вас сделать жертву, да, повесить, вогнать в тупик, ограничения. Здесь, может быть, вы услышите, узнаете какую-то новость, что кому-то здесь отлетел бумеранг по заслугам. Человеку, кому вы настороженно, карта справедливости, кто несправедливости. Может быть, здесь мужчина, может быть, здесь за вашей спиной хитромудрые какие-то планы, козни вам кто-то делал. Здесь мужская энергия проигрывается, но может быть здесь и женщина, которая находится в мужских энергиях. Но что мне очень нравится, я говорю, девяточка, звезда. Вас это порадует, повторюсь, либо ваше состояние, удовольствие, настроение, предложение встречи, вечеринки, карта именно, знаете, уюта, изобилия, комфорта, успеха, вы именно, знаете, отдохнуть, полежать, может быть, вы здесь будете чем-то заняты, увлечены, понимаете? И карта звезды, что-то сделать, может быть, здесь придет какой-то человечек, повторюсь, девяточка кубков. Здесь эгоистичный, и родной, и близкий человечек. Но что вам даст карта звезды? Я говорю, у меня два варианта здесь. Либо кому-то ограничения какие-то, я говорю, здесь полетит. А кто-то, может быть, даже придет с хорошим, понимаете? Карта влюбленных, гармония, любовь, перемирие, налаживание. Может быть, кто-то, третьи лица, кто влазил в вашу личную жизнь, в отношении кому-то. Потому что мне, как вариант, нравится вам звезда. Вам будет хорошо. Реализация ваших планов, вдохновленности, целей. У меня три варианта. Может быть, и близкий придет, да, по девяточке кубков. С хорошими, позитивными предложениями по отношению к вам. Но здесь вот королева мечей, королева. Либо кто-то за вашей спиной мог хитрить, юлить, может быть, да. И у кого-то будет попадосик по восьмерочке мечей. Вы услышите, получите эту новость,
кто вершил какую-то справедливость, какое-то беззаконие, какие-то нехорошие игры за вашей спиной, преследовал свою выгоду. Я же говорю, здесь может быть у кого-то связано с семьей. Здесь, я же говорю, несколько вариантов. Может быть, вы такая дама. Для мужчин здесь дама может быть проигрываться. Да, может быть, карта справедливость, наоборот, отгороженность. Я же говорю, кто-то вредил, уйдет, не будет вредить. И у вас, например, какие-то камбэки были в личной жизни с вашим любимым человеком. И здесь будет карта именно, знаете, верховный жест. Налаживаться, когда мы общаемся, контактируем, понимаете? Многогранная здесь позиция для единичек. Но здесь вам хорошее, здесь вам только хорошее. Здесь вы знаете этого человека, здесь не новый человечек придет. Может быть, знаете, друг, товарищ, знакомый с какими-то, знаете, хорошими чувствами, проявлениями, эмоциями. Но здесь все-таки по девяточке кубков человечек любит только себя. Поцеловал бы себя в попку, я таких называю, но жалко мешают ребра. Здесь и мужчина, и женщина, может быть, здесь и несколько людей, дорогие мои. Либо, я же говорю, вы услышите, кому-то отлетела обраточка. Не для всех, понимаете? Кто давлел, прижимал, кто направлял свои стрелы, град, силу, какое-то, повторюсь, беззаконие. Может быть, вы просто расслабитесь здесь, да? Многогранная здесь позиция. На дне колоды пятерочка мечей. Пятерочка мечей. Кто-то старался, да, хотел подпортить жизнь, но здесь все-таки выходит женская энергия. Дорогие мои, здесь может быть сообщение, известие. Я говорю, у кого-то там будет какой-то попадосик в жизни. Не для всех проиграться. Я же говорю, стучит, гремит, я же говорю, новое сообщение, известие, я же говорю, появление человека, я же говорю, девяточка кубка, может быть, это ваше внутреннее, вот именно, знаете, когда кто-то гадит, уходят, мрак, тьма, люди, я же говорю, настороженности, опасения здесь. Потому что пятерочка мечей, это ментал, это ваши страхи, блоки, настороженности, опасения, я же говорю, карта вредительства каких-то людей нехороших могли, я же говорю, напрямую также за вашей спиной гадить. И вы наконец-то успокоитесь, что никто, никакое чучело здесь гадить не будет. Но здесь мог кто-то гадить. Кто-то постарше вас по возрасту, либо здесь я спросила, все-таки Паш Пентаклей, кто-то преследовал свою выгоду. Здесь, я же говорю, все-таки выходит императрица, женская энергия. Может быть, здесь что-то там, понимаете, вам донесут новость, кто вам гадил, и там какие-то будут проблемы семейные, неразберихи и так далее. Многогранная позиция, я хочу сказать, для единичек. Двоечки стучит, гремит, но здесь приходит король жезлов, и подсмотрим, что вам даст, но здесь хорошее, что вам даст. Новости, сообщения, известия, может быть, встреча, может быть, знакомство. Здесь король жезловый, мужчина, какой-то друг, товарищ, знакомый, дорогие мои, но здесь приходит с позитивом. Встретиться, поговорить, пообщаться. Здесь, я хочу сказать, хорошая позиция для двоечек. Не стоит бояться, не стоит, дорогие мои. Карта замечательная. Я говорю, не ограничивайте, не накручивайте себя, может быть, здесь какой-то жезловый, эгоистичный человечек, но здесь будет плясать, вот именно, знаете, на задних ножках, быть хорошим, классным, замечательным, такие мои для вас новости, сообщения, известия какое-то, да, может быть, встреча, может быть, вы просто поговорите с человеком, ну что вам даст? Шестерочка жезлов. Мне нравится здесь все-таки. Но я не вижу какой-то заподляночки здесь больше, понимаете? Может быть и близкий, может быть ваш и родной человечек, может быть здесь и знакомый, может быть даже и бывший, но здесь, я же говорю, не вижу какой-то заподляночки, здесь просто вот именно, знаете, давай, вот именно, может быть, комплименты какие-то, да, вы будете идти, здесь человечек просто подойдет и будет делать вам комплименты какие-то, я же говорю, хорошие, позитивные, просто какое-то, я же говорю, проявление, это жезлы, это огонь, это цели, это планы, это предложения, это новости, сообщения, известия и встречи, я же говорю, здесь, в принципе, по двоечкам очень хорошая карта. Потому что здесь все-таки, я же говорю, позитив, что вам даст шестерочка жезлов.
не бойтесь, я хочу сказать, двоечки, здесь хорошая карта, и троечки. Стучит, гремит, и обратно, но здесь хорошая троечка кубка, карта радости, счастья, удовольствия, позитива. Мы немножко посмотрели, вам даст туз пентаклей. Грандиозная карта, расширение границ, горизонтов. Если вдруг вы думаете, боитесь, что вам кто-то будет делать, может быть, да, какой-то попадосик будет, да, кто-то захочет вам испортить жизнь, нервы, настроение, карта шабаша людей, окружения как одного человека, а также и личностей, также, что вам это даст, туз пентаклей, дулю вы что получите. Это как вариант по троечкам. Если вдруг кто-то, люди, коллектив, окружение захочет вам прийти подгадить, испортить настроение, я хочу сказать, не получится. Также карта радости, счастья, удовольствия, времяпровождения, например, да, может быть, вы услышите, узнаете, поймете, что у кого-то там ссоры, конфликты, разногласия произошли, например, у людей в жизни, что вам даст туз пентаклей, отдых. Удача, вот именно, я же говорю, у кого-то здесь получится, может быть, люди, кто вам гадил, кто портил вам жизнь, повторюсь, как минимум 3 человека, я же говорю, рыцарь мечей, гнев, злость, эмоции, может быть, это и ваше внутреннее состояние, положение гнева, злости, раздражительности, надоели, достали люди, я же говорю, карта отдыха, когда мы отдыхаем, наслаждаемся, например, да, все-таки пятерочка пентаклей, я же говорю, может быть, у кого-то здесь случится попадосик, вы услышите, узнаете, поймете, я же говорю, дорогие мои, может быть, здесь кто-то не хотел радости, счастья, удовольствия, я же говорю, перекрывал вам, закрывал вас от людей социума, от осуществления, от ваших реализаций целей, планов и задумок. Ну что вам это даст, туз пентаклей? А мне все-таки здесь позиция нравится. Даже, может быть, я же говорю, вы услышите, узнаете. Коллективная проводилась работа, и здесь кому-то отлетело, кто-то будет в гневе, злости, я же говорю, какой-то каламбур здесь, да, разругаются, поссорятся здесь. Даже карта колесничая, цели, планов достижения, также защита. Здесь какая-то конкурентная борьба, вооружение, битва, сражение, да, эмоциональный конфликт. Кто-то здесь мог вершить вам, да, какие-то создавать проблемы, но мне здесь нравится туз пентаклей. Может быть, здесь, я же говорю, ваши внутренние блоки, страхи, я же говорю. Решение каких-то проблем, карта сотрудничества, удовольствия, взаимной помощи, поддержка, выздоровления и праздника здесь. Не нравится мне обратно рыцарь мечей. Обратно рыцарь мечей, может быть, ваши гнев, злость, эмоции, либо кто-то здесь, кто вам отравлял, портил жизнь, вы выйдете в троечку карта счастья, удовольствия, может быть, ваше внутреннее, да, люди, социума, окружение, коллектив, даже, говорю, ваше внутреннее проявление здесь, какие-то нахабные, злые, подлые люди, здесь туз пентаклей, карта наполненности, радости, счастья, удовольствиями и реализации своих каких-то мирских желаний, целей, планов и задумок, я же говорю. Многогранная здесь позиция. Карта настороженности, опасений, дьявольских каких-то игр, происков, эгоцентричных каких-то наглых, подлых людей, окружения. Здесь кто-то хотел вас закрыть, застопорить, вообще выход. Здесь выход, дорогие мои, а у кого-то карта отдыха, я же говорю, праздника, застолья, веселья, взаимной помощи, поддержки, общения, я же говорю. Карта счастья, удовольствия, я же говорю, может быть, вас куда-то пригласят, позовут кто-то здесь, понимаете, по троечке. И вы там хорошо отдохнете, вы там хорошо насладитесь, вы там просто хорошо, замечательно проведете время. И получите какие-то подарочки, получите какие-то угощения, какие-то плюшки, что-то позитивное. Может быть, здесь вас накрывала волна говорилась, либо волна негатива, эмоционального какого-то раздрайва. Понимаете, неудовлетворенности, может быть, вашей, да? Кто-то влез, вмешивался, либо просто вводил вас на эмоции, я же говорю, у кого-то, я же говорю, карта, вот именно, знаете, плохого самочувствия, настроения, ну что вам даст туз пентаклей?
Здесь и две императрицы, дорогие мои. Здесь кто-то все-таки мог вмешиваться, может быть и вы, дама, но здесь карта все-таки ограничения. Может быть вы услышите, узнаете, поймете, кто проводил шабаши, да, за вашей спиной. И у этих людей будут какие-то проблемы. Кто-то, может быть, получит новости, сообщения, известия. За проведенную работу, я же говорю, очередной раз, я же говорю, какие-то ссоры, конфликты, разногласия, может быть, там какие-то люди, кто вам гадил, как минимум 3 человека, я же говорю, что-то там грандиозное произойдет, случится, потому что здесь как минимум 3 человека, 2 дамы и мужчина. Что-то здесь кому-то отлетит, вы услышите, поймете, что у кого-то будет облегчение, многогранная позиция для троечек, либо просто ваш отдых, радость, счастье, удовольствие, времяпровождения, либо отдохнете, может быть, встреча, знакомства, я же говорю, где-то вы встретитесь, познакомитесь, да, кто-то вас пригласит на вечеринку, вы там классно, грандиозно проведете время. Вот такая позиция. Потому что здесь мне не нравится десяточка мечей, карта Луны. Либо это ваш мрак и тьма, либо кто-то здесь мог вас засаживать. И у вас выход, очищение, освобождение. Эти демоны разные, понимаете? Я же говорю, отстанут от вас и будет у вас все хорошо. А у этих демонов четверочка не получится. Я же говорю, провести какую-то, может быть, знаете, стучить, гремит гадость, подпортить вам жизнь, настроение. Потому что здесь, я же говорю, кому-то отлетит. Карта справедливости. Здесь кому-то, я же говорю, вершится справедливость. Либо кто-то захочет вершить справедливость, вам туз пентаклей. Все будет у вас хорошо, классно и замечательно вдруг, да. Но этим людям, я же говорю, четверочка и четверочка кубков, четверочка мечей. Здесь, я же говорю, у кого-то прорыв. Интересная позиция для троечек, но мне здесь очень нравится. Я же говорю, либо просто придут какие-то люди, да, могут быть. Но ничего у этих людей не получится, понимаете? Не для всех, я же говорю. Либо выход у вас, я же говорю, хорошее состояние настроения, либо здесь кто вам гадил, люди, окружение, либо, я же говорю, получат попадосы, либо обратно придут, что с нехорошими мыслями, целями, намерениями, здесь, может быть, придут именно, знаете, с какой-то любятинкой, с какой-то, у кого-то классная карта. А кто-то вновь поставить какие-то привязки, я же говорю, что-то свое сделать, чтобы решить за счет вас, вот именно, знаете, какие-то свои заботы, проблемы, дела, свою жизнь, судьбу построить не получится, что вам туз пентаклей стучит, гремит. Может быть, здесь бывший придет, да? Здесь не нравится, здесь что-то, работа, карьера, больше окружение. Здесь не по личной жизни мне больше идет. Здесь прошлое, дорогие мои. Вас закрывали, что здесь произойдет прорыв. Потому что вы сильнее, вы храбрее, вы умнее. Либо, я же говорю, вас кто-то закрывал, понимаете, я же говорю, либо ваша бдительность, защита, настороженности, сомнения, неуверенности, настороженности, вот именно бдительность, я же говорю, либо кто-то вам портил, не хотел, понимаете, я же говорю. Либо, я же говорю, захотят пошабашить, но что вам туз пентаклей, просто чихнете и все, и пойдете, и все у вас будет классно, замечательно. Вот такая здесь позиция многогранная. Здесь карта расширения границ горизонта, либо, я же говорю, здесь какие-то люди по-новому попробуют действовать, но здесь карта очень хорошая перспектив, я же говорю, карта радости, счастья, удовольствия. Здесь выход, расширение, я говорю, наполненности, удовольствия из праздника. Здесь у кого-то грандиозная карта для троечек. Мне, в принципе, нравится. У кого как проиграется, я же говорю, вариантов здесь несколько. Спасибо за просмотр. Увидимся. До новых встреч. Пока-пока.